Все началось с короткой заметки в египетской прессе. Незначительное на первый взгляд сообщение. Археологи обнаружили подземную структуру неподалеку от Александрии. Но детали быстро просочились в СМИ, и весь мир замер. Ведь находка оказалась не просто очередной гробницей. По своему расположению, форме и возрасту она подозрительно совпадала с легендарным захоронением, которое искали веками. Речь шла о самой Клеопатре VII. Последней царице Египта, женщине, которая сразила римлян не мечом, а умом и обаянием. Первыми на место прибыли журналисты и египтологи. Их не пустили внутрь, но один из охранников, пожелавший остаться анонимным, рассказал, что там внутри что-то древнее, с мощной энергетикой, как будто стены шепчут. Были ли это слухи или элемент пиара? Неважно. Важно то, что об этом снова заговорили все. Неужели величайшая археологическая загадка человечества будет раскрыта? За считанные дни по всему миру начали распространяться слухи. Найден саркофаг, в нем артефакты с личной символикой Клеопатры, возможно, ее личная печать. Правительство Египта хранило молчание, и это только подливало масло в огонь. Но, как оказалось, сама история этой находки началась гораздо раньше. И она ведет в древний храм, скрытый под толщей песка и забвения. Официально он называется Топосирис Магна, место, где время остановилось. Огромный храмовый комплекс, затерянный среди скал и дюн, всего в нескольких милях от побережья. Строили его при Птолемеях, но большую часть своей истории он оставался заброшенным и таинственным. Именно сюда уже много лет подряд возвращается группа археологов во главе с женщиной по имени Кэтлин Мартинес. Она не просто ученый, она одержима. Кэтлин уверена, именно здесь Клеопатра и ее возлюбленный Марк Антоний нашли последний приют. Эта идея пришла к ней не случайно. В древних текстах и хрониках упоминается, что царица хотела быть похоронена в месте, связанном с Исидой. А храм Топосирис Магна как раз был одним из главных центров ее культа в позднем Египте. Именно под фундаментами этого храма и была найдена подземная сеть туннелей, часть из которых до сих пор завалена. Но даже то, что уже удалось раскопать, поражает. Рельефы с символами Исиды и Антония, римские монеты с ликом Клеопатры, гробницы высокопоставленных жриц и необычные артефакты, происхождение которых до сих пор не разгадано. Но чем глубже копают ученые, тем больше мистики всплывает вокруг этих раскопок, и некоторых из них словно преследует нечто. Все началось с мелочей. У одного из рабочих внезапно отнялась рука. У другого начались приступы паники в подземных коридорах. Камеры слежения фиксировали странные шумы и вспышки, которые нельзя объяснить техническими неполадками. Несколько археологов и вовсе отказались продолжать работу, утверждая, что место не хочет быть потревоженным. Звучит как сценарий фильма ужасов, возможно, но даже египетские власти начали воспринимать это всерьез. Область временно закрыли для туристов, сославшись на опасность обрушения. Однако в кулуарах говорили о другом — проклятие. Все чаще вспоминались легенды о том, что Клеопатра — потомок древней линии магов, и что ее гробница защищена не только камнем, но и силой веры. Более того, согласно одной из гипотез, она намеренно скрыла свое тело от мира, желая, чтобы ее истинная суть никогда не была потревожена. Эти разговоры могли бы остаться всего лишь выдумками, если бы не один странный документ, обнаруженный в архивах Британского музея. Он описывал последние дни царицы, и в нем была одна очень важная деталь. Легенда гласит, Клеопатра покончила с собой, позволив ядовитой змее ужалить ее в грудь. Образ драматичный, почти театральный. Но правда ли это? Историки спорят до сих пор. Одни говорят — змея, другие — яд, третьи — подосланный убийца. Но главный вопрос даже не в том, как она умерла, а где. По документам царицу видели в своем дворце в Александрии в день смерти. Но спустя считанные часы все следы исчезли. Ни тело, ни захоронение. Даже точное место ее смерти покрыто туманом. Была ли это ее воля — раствориться в легенде, или за этим стояло что-то большее — заговор, предательство, тайный ритуал? Любопытно, что древние источники настаивают, Клеопатра сама распорядилась своим погребением. Причем делала это заранее, будто знала, что конец близок. Но если так, почему никто не может найти ее останки? И самое главное, где они действительно могут быть? Ответ кроется в старинном послании, найденном в архивах в Риме. В нем говорилось, что тело было перемещено, и вскоре после этого след исчез навсегда. После смерти Клеопатры египетская история оборвалась. Началась эра римского владычества, и вместе с этим полное стирание всего, что напоминало о прежней власти. Храмы разоряли, статуи уничтожали, книги сжигали. И, возможно, тогда же исчезло и тело самой царицы.
Некоторые считают, что Рим специально скрыл или уничтожил ее останки, чтобы никто не смог возродить культ Клеопатры. Другие верят, что тело было тайно перенесено ее жрицами в уединенное место, доступ к которому знали лишь избранные. Но вот что странно. Ни один археолог не нашел ни даже обрывка погребального савана, ни подтвержденного саркофага. Это уникальный случай. Ведь речь идет не о безымянной фигуре, а о женщине, которая изменила ход истории. Если ее тело действительно было спрятано, то ради чего? И кто мог знать, где именно оно находится? Но есть одна версия, связанная не столько с телом, сколько с сердцем. По легенде, Клеопатра и Марк Антоний покончили с собой почти одновременно. Их любовь стала трагедией, достойной древнегреческой трагедии. Но есть одна малоизвестная деталь, которую упускают даже ученые. В письмах римского полководца Луция придается рассказ, будто по последнему желанию Антония он хотел быть погребен рядом с Клеопатрой. И согласно таинственному пергаменту, найденному в библиотеке Ватикана, его желание было исполнено. Птолемеевская традиция захоронений предполагала не просто могилу, а святилище. Такой усыпальницей могла быть только одна, вместе силы, связанной с богами и тайными культами. И храм Исиды в Топосирис Магна идеально подходит под это описание. Некоторые артефакты, найденные в подземельях этого храма, подтверждают присутствие не одного, а двух захоронений. Один из саркофагов, судя по символике и расположению, предназначался для мужчины. Другой — для женщины, обладавшей высочайшим статусом. Совпадение? Или две величайшие фигуры древности действительно покоятся рядом, как мечтали при жизни. Но чтобы найти ответы, нужно вернуться к женщине, которая посвятила всю жизнь поиску этого ответа. Кэтлин Мартинес, имя которой сегодня звучит в каждом документальном фильме о Клеопатре. Археолог с кубинскими корнями, она бросила успешную юридическую карьеру, чтобы следовать зову древней тайны. Ее никто не воспринимал всерьез. Женщина без академических регалий, с дикой теорией. Но именно она оказалась ближе всего к разгадке. Кэтлин утверждала, она нашла ключ. Изучив тексты Плутарха, анализ древнеегипетских символов и астрономические ориентиры, она пришла к выводу. Гробница Клеопатры спрятана в Топосирис Магна. Египетские власти сначала посмеялись, но вскоре были найдены первые доказательства. Фрагменты статуи, ювелирные изделия, монеты с изображением Клеопатры. Кэтлин посвятила более 15 лет раскопкам. Она лично спускалась в туннели, терпела неудачи, но не отступала. И сегодня, по ее словам, они ближе, чем когда-либо к разгадке. Почему же, несмотря на успехи, доступ в нижние уровни храма до сих пор ограничен? Все дело в структуре подземелий и в одной особенно загадочной зоне. Под храмом в Топосирис Магна находится сеть туннелей длиной более милю. Они вырезаны вручную в скале, местами обрушены, частично затоплены. Но именно в этих коридорах археологи наткнулись на загадочные плиты с символикой, не характерной для традиционного египетского захоронения. Комбинации иероглифов и греческих букв, изображения двойного трезубца и символов Луны — все это не вписывается в известные религиозные практики того времени. Один из туннелей ведет к закрытому участку, где, по предположениям, может находиться скрытая комната. На его входе высечено изображение жрицы, держащей сосуд с ядом. Возможно, это отсылка к смерти Клеопатры. Но главное, внизу не ловит техника. Рации глушатся, камеры отключаются. Археологи говорят, пространство живет своей жизнью. Были попытки взломать проход, но каждый раз что-то шло не так. Некоторые уверены, что дверь охраняет тайну, к которой человечество пока не готово. Однако несколько лет назад ученые все же смогли добраться до одной из закрытых комнат. Небольшое помещение, скрытое за стеной известняка, открылось археологам после 9 лет попыток. Внутри почти пусто. Только алтарь, каменный саркофаг и десятки изображений, выгравированных на стенах. Все они связаны с культом Исиды и Осириса. Но главное, там нашли 3 предмета, не встречавшихся ранее ни в одном египетском захоронении. Золотой медальон с двойным профилем мужчины и женщины, хрустальный сосуд с ароматической жидкостью и табличку с фразой на греческом «Вместе вечно». Была ли это подводка к гробнице или мемориальное место, созданное в честь кого-то великого? Кэтлин уверена, это преддверие, но многие другие считают, что это ложный след, особенно учитывая странные исчезновения. После смерти Клеопатры и падения Египта Октавиан Август начал масштабную кампанию по уничтожению ее образа. Архивы переписывались, статуи разбивались, и ее имя удалялось с храмов.
Клеопатра должна была исчезнуть физически и символически. Историки предполагают, что ее гробницу могли найти римляне. И вместо того, чтобы сохранить, они решили ее уничтожить. Это бы объяснило, почему ни в одном из римских источников не упоминается место ее захоронения. Как будто оно никогда не существовало. Но у этой версии есть слабое место. Если римляне уничтожили гробницу, почему они сохранили даже мельчайшие детали о других царях Египта? Почему стерли только ее? Есть теория, что они не смогли ее найти, что жрицы Клеопатры увели тело и спрятали его в месте, куда не дошли даже римские легионы. Или же они нашли гробницу, но скрыли правду, и следы этой сокрытой правды начинают всплывать только сейчас. Одни из самых загадочных находок в храме — гробницы высокопоставленных женщин, погребенных с царскими почестями. Археологи предполагают, это могли быть жрицы, служившие в культе Исиды. Их саркофаги украшены знаками, которые ранее связывали только с правящей династией Птолемеев. Это означает, что жрицы были не просто религиозными деятелями, а, возможно, родственницами или приближенными к самой Клеопатре. На одном из саркофагов нашли изображение сцены, где две женские фигуры держат над головой змею и жезл, окруженные луной и звездами. Некоторые эксперты считают, что это может быть зашифрованное послание, указание на жертвоприношение, магический ритуал или сам акт перехода в загробный мир. Но самое удивительное, под саркофагом был обнаружен тайник, внутри которого находились амулеты, кулоны и кусок пергамента с древнегреческими строками о вечной царице, чей дух охраняет вход. Это дает основание предполагать, что эти женщины участвовали в тайной церемонии захоронения Клеопатры. И, возможно, только они знали, где находится ее настоящая гробница. Но были и те, кто сбивался с пути, уверовав в ложные следы. История поисков гробницы Клеопатры полна разочарований, сотни экспедиций, десятки миллионов долларов, тысячи тонн земли. И все ради призрачной надежды. Одно из самых громких открытий произошло в середине 20 века, когда вблизи Александрии нашли гробницу женщины, захороненной с царскими почестями и массивным золотым венцом. Многие тогда заявили, это Клеопатра. СМИ взорвались заголовками, ученые разделились на лагеря. Но анализ ДНК, проведенный позже, показал, останки принадлежат неизвестной жрице, жившей за столетия до Клеопатры. Таких случаев было множество. Каждый из них отнимал веру, ресурсы и время. Но каждый ложный след также оттачивал понимание того, где не находится гробница, и приводил археологов все ближе к правильному пути. А иногда даже ошибочная находка может содержать нечто важное. Особенно, когда находишь нечто, напоминающее голос. Во время недавних раскопок в южной части храма археологи наткнулись на маленькое помещение, которое изначально приняли за кладовую. Но стены этой комнаты были исписаны текстами, выгравированными на греческом и дематическом письме. Среди них редкие личные письма, обращенные к владычице жизни и смерти. Один фрагмент поразил ученых. Он описывал женщину, которая обманула смерть и ушла туда, где луна светит сквозь камень. Некоторые исследователи считают, что это может быть метафорой, указывающей на подземный зал, освещенный через вентиляционные шахты, направленные на определенные звезды. Если это правда, то Клеопатра могла быть захоронена в таком месте. Не просто как царица, а как жрица, посвященная в сакральные знания. И тогда гробница становится не просто усыпальницей, а святилищем, где спрятано нечто большее, чем останки. Что же может скрывать это место? Если гробница Клеопатры будет найдена, это станет одним из величайших открытий в истории человечества. Но интерес вызывает не только сам факт. Что может находиться внутри? По мнению археологов, это не просто саркофаг. Речь может идти о библиотеке, заполненной свитками, философскими трактатами, астрономическими записями, созданными при дворе Клеопатры. Некоторые считают, что она могла сохранить фрагменты библиотеки Александрии. И если это так, гробница станет хранилищем знаний, утраченным миром. Есть также предположение, что внутри может быть зеркало из золота и обсидиана, использовавшееся для ритуалов и предсказаний. В Древнем Египте оно считалось вратами между мирами. Но главное, если гробница найдена, весь мир узнает правду о женщине, которую века изображали как соблазнительницу, но которую история может признать величайшим стратегом своего времени. Почему же все это так важно сейчас? Открытие гробницы Клеопатры — это не просто археологическая сенсация, это вызов устоявшейся истории. Это возможность увидеть прошлое сквозь призму женщины, правившей великой цивилизацией, и понять, как намеренно ее образ был искажен. Это шанс изменить представление о том, как работает власть, память, история, и, быть может, вдохновить новое поколение женщин. Не легендой, а реальным примером. Ведь Клеопатра — это не только миф, это выбор, это политика, это наука, это любовь, предательство и воля. Именно поэтому раскопки в Топосире с
Магна следит весь мир, потому что каждый новый кусок камня может стать той самой ниточкой, что выведет нас к истине. Сегодня мы ближе, чем когда-либо, к разгадке тайны, державшей в напряжении человечества более 2000 летий. Подземные залы, символы, фрагменты артефактов — все это складывается в узор, слишком точный, чтобы быть случайностью. Но разгадка все еще ускользает, как будто сама Клеопатра даже из глубины веков продолжает управлять своей историей. Остается только ждать, что откроет следующий слой земли. Возможно, это будет голос, или взгляд, или тишина. Но одно ясно наверняка. Настоящая история Клеопатры только начинается.